Дочери президента – дамы богатые. У младшей – Алии – строительные компании. У средней – фонд имени папы и акции бывшего Народного банка. Старшая же заработала мелочишку на молочишко, продав государственное телевидение. И не только его. Та поспешность, с которой поступила Дарига, она посчитала, что они уже созрели к тому, чтобы можно было захватить власть и руководить государством, чтобы не папа рулил, а они рулили, так сказать. Откуда деньги у Дариги Назарбаевой? В интервью Виктора Храпунова телеканалу К+.